Все, приехали. Если вы не хотите, чтобы ваш ремонт заканчивался такой фразой, послушайте, как подготовить основание для укладки напольного покрытия. Первое. Нужно обратить внимание на черновую стяжку, которая от вашего застройщика. Насколько она ровная, насколько она прочная, из чего она в принципе состоит. Можно вызвать технолога, который приедет и с клирометром это все измерит. Далее заливается финишный равнитель. Если мы укладываем стандартные замковые покрытия на подложку, можно использовать абсолютно любой, хоть на гипсовой основе, хоть на цементно-песчаной. Если у нас покрытие должно приклеиваться к основанию, обязательно используем только на цементно-песчаной основе. Потому что инженерная доска, что штучный паркет, что клеевой кварц-винил укладывается только на такую основу. Предварительно она обеспыливается, грунтуется и монтируется покрытие. Важно, чтобы плотность этого финишного равнителя была не менее 15 мегапаскалей. Это также измеряется с клирометром. В заключение вам технолог даст буквально через 5 минут после выхода на ваш объект.